Все, что в жизни происходит с нами, мы как-то странно делим пополам. Если радость, празднуем с друзьями, а с бедой приходим к матерям. Заняты работой и делами, день за днем в потоке суеты, мы не часто думаем о маме. Слишком редко дарим ей цветы. Мы так редко маму обнимаем, разучились маму целовать. Позвонить порой забываем, некогда письмишко написать. Ну а мама все равно нас любит, что бы ни случилось, не предаст. Все простит, обиды все забудет, руку, душу, сердце все отдаст. И когда от мамы уезжаешь, отогревшись у ее любви, ты шепни: прости меня, родная, и прошу, подольше поживи. Семиклассники — взрослые люди. Пацаны, постояв за углом, порешали, что правильнее будет на подарки собраться рублем. Женский день у нас особенный в марте. Все заранее куплено впрок, все по-честному. В классе на парте каждой девочке красный цветок, сувенирный блокнот и открытка. Поздравление прошло на ура. Вдруг одна из девчонок с улыбкой что-то вынула из-под стола. Не заметила сразу коробку, что стояла в углу. «Посмотри! Что стесняться-то?» Девочка-робка потянула за ленту. Внутри мишка плюшевый с бантом на шее. В мягких лапах фиалок букет. И записка: «Ты всех красивее. На планете таких больше нет. Чай допит, съеден торт подчистую. Было что втихаря обсуждать». Кто заметил девчонку такую? Проще девочки не отыскать. Не накрашены губы, ресницы, брови русые еле видны. Разве можно в такое влюбиться? Что за глупые вы, пацаны? Снова март. И закончена школа. Лет не так уж и мало назад. На диванах и на антресолях сотни плюшевых мишек лежат. А где-то мальчик, немного стесняясь, купит нового, чтобы потом лучшей девочке класса оставить по секрету под школьным столом. Я желаю вам, девочки наши, пусть зима убежит словно тень. Каждый быть всех милее и краше в этот мартовский праздничный день. Среди других играющих детей она напоминает лягушонка. Заправлена в трусы худая рабошонка. Колечки рыжеватые кудрей рассыпаны. Рот длинен, зубки кривы. Черты лица остры и некрасивы. Двум мальчуганам, сверстникам ее, отцы купили по велосипеду. Сегодня мальчики, не торопясь к обеду, гоняет по двору, забывши про нее. Она ж за ними бегает по следу, чужая радость так же, как своя. Томит ее, и вон из сердца рвется, и девочка ликует и смеется, охваченная счастьем бытия. Ни тени зависти, ни умысла худого еще не знает это существо. Ей все на свете так безмерно ново, так живо все, что для иных мертво. И не хочу я думать, наблюдая, что будет тень, когда она, рыдая, увидит с ужасом, что посреди подруг она всего лишь бедная дурнушка. Мне верить хочется, что сердце не игрушка. Сломать его едва ли можно вдруг. Мне верить хочется, что чистый этот пламень, который в глубине ее горит, всю боль свою один перевалит и перетопит самый тяжкий камень. И пусть черты ее нехороши, и нечем ей прельстить воображение, младенческая грация души уже сквозит в любом ее движении. А если это так, то что есть красота? И почему ее обожествляют люди? Сосуд она, в котором пустота, или огонь, мерцающий в сосуде.
А Мосфет, она устала. Ну, а я играть не стала. Я волчка не завожу, а уселась и сижу. Не шумят мои игрушки, тихо в комнате пустой. А по маминой подушке луч крадется золотой. И сказала я лучу: я тоже двигаться хочу. Я бы многое хотела: вслух читать и мяч катать. Я бы песенку пропела, я б могла похохотать. Да мало ли я чего хочу, но мама спит, и я молчу. Луч мкнулся по сне, а потом скользнул ко мне. Ничего, шепнул он, будто посидим и в тишине. Мне говорят, нету такой любви. Мне говорят, как все, так и ты живи. Больно многого хочешь, нет людей таких. Зря ты только морочишь и себя, и других. Говорят, зря грустишь, зря не ешь и не спишь, не глупи. Все равно ведь уступишь, так уж лучше сейчас уступи. А она есть. Есть, есть. А она здесь. Здесь, здесь, в сердце моем, теплым живет птенцом, в жилах моих жгучим течет свинцом. Это она светом в моих глазах, это она солью в моих слезах, солнце мое, горы мои, моря. Если не будет ее, не будет меня. А мне говорят, как все, так и ты живи. А я никому души не дам потушить. А я и живу, как все когда-нибудь будут жить. Все в ней гармония, все диво, все выше мира и страстей. Она покоится стыдливо в красе торжественной своей. Она кругом себя взирает, ей нет соперниц, нет подруг. Красавец наших бледный круг в ее сияниях исчезает. Куда бы ты ни поспешал, хоть на любовное свидание, какой бы в сердце ни питал ты сокровенное мечтание, но встретить с ней смущенный ты, вдруг остановишься невольно, благоговея благомольно перед святыней красоты. Почему я так грустна? Спрашивают у меня. Отвечаю я тогда: я же некрасивая, у меня же на носу рыжие веснушки, портят всю мою красу. Рыжие веснушки, я их тру, я их спожу, я от них с ума схожу. Даже Петя Соколов не нашел хороших слов для такой дурнушки. Постоял и сразу прочь. Мне ничем нельзя помочь. У меня веснушки, я их тру, я их спожу, я от них с ума схожу. А в один из летних дней стало мне еще грустней. Шла зеленым садом, вижу Петя Соколов. Он высокий, чернобров, с ним девчонка рядом. Между прочим, на носу у нее веснушки, портят всю ее красу, рыжие веснушки. Почему же Соколов говорит ей столько слов? Дорожите счастьем, дорожите, замечайте, радуйтесь, берите радуги, рассвет, звезды глаз. Это все для вас, для вас, для вас. Услыхали трепетное слово? Радуйтесь, не требуйте второго. Не гоните время ни к чему. Радуйтесь вот этому, ему. Сколько песни суждено продлиться,
Все ли в мире может повториться? Лист в ручье, снегирь, над кручей вяз. Разве это будет тысячу раз? На бульваре освещают вечер тополей пылающие свечи. Радуйтесь, не портите ничем, ни надежды, ни любви, ни встречи. Лупит гром из-под небесной пушки, дождик, дождь, на лужицах веснушки. Крутит, пляшет, бьет по мостовой крупный дождь с орех величиной. Если это чудо пропустить, как потом уж и на свете жить? Все, что мимо сердца пролетело, ни за что потом не возвратить. Красоту увидеть в некрасивом, разглядеть в ручьях разливы рек. Кто умеет в будни быть счастливым, тот и впрямь счастливый человек. И поют деревья и мосты, краски леса и ветра событий, звезды, птицы, реки и цветы. Дорожите счастьем, дорожите.